Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Альтернативы евроинтеграции нет, и конфликт на Донбассе не препятствует Украине продвигаться по европейскому пути. Об этом заявил президент Петр Порошенко в Кишиневе на совместной пресс-конференции с президентами Молдовы и Польши. Война не может служить оправданием для остановки реформ, подчеркнул Петр Порошенко. Поэтому была разработана президентская стратегия реформ 2020, направленная на дальнейшую интеграцию Украины в Европейский Союз. Чтобы остановить войну, необходимо соблюдать Минские соглашения и продолжит политику санкций в отношении России, считает президент. Глава государства поблагодарил мировое сообщество и отдельные страны за поддержку Украины и выразил надежду, что компромисс все-таки будет найден. Украина сейчас проходит, в своей истории Несмотря на то, что Украина сейчас проходит, возможно, самое тяжелое в своей истории испытание, будучи объектом агрессии, Украина сейчас консолидируется. Мы создадим коалицию. В ближайшее время новым парламентом будет избрано проевропейское правительство, которое продолжит реформы. И мы уверены в том, что рядом с нами в Европейский союз будет идти проевропейская Молдова. Это крайне важно для Молдовы, и это крайне важно для Украины, это крайне важно для Польши, это крайне важно для Европейского Союза, это крайне важно для всего мира. Польша солидарна с Украиной и поддерживает ее борьбу за суверенитет и территориальную целостность. Такое заявление во время пребывания в Молдове сделал президент Польши Бронислав Комаровский. Варшава приветствует курс Украины и Молдовы на Запад и будет им помогать во вступлении в Европейский Союз. Киеву и Кишиневу предстоит пройти непростой путь реформ и гармонизации законодательства с ЕС. Однако главное, что они разделяют общие европейские ценности. Это демократия, уважение к свободе слова и личности. Я уверен, что каждая нация, каждая страна имеет право самостоятельно решать, каким образом жить и какой вектор развития выбирать во внешней политике. Свободная Польша уже 10 лет является членом Европейского союза. Наши граждане знают все преимущества европейской интеграции. Мы развиваемся за логичными, четкими законами. Могу с уверенностью сказать, что наше пребывание в Европейском Союзе обеспечивает все надлежащие условия для благосостояния и развития нашего общества. Российско-террористические войска активизировали обстрел украинских подразделений в зоне АТО. За минувшие сутки боевики нарушили режим прекращения огня 60 раз. Ранено шестеро украинских военных, сообщили в пресс-центре АТО. Наиболее сложная ситуация в Луганской области. Там бандиты обстреляли наше подразделение вблизи ТЭС в городе Счастье, а также в районе Станицы Луганской, Трехизбинки, Крымского, Ольхового. Взрывы от артиллерийских и минометных снарядов были слышны вблизи Красногоровки, Николаевки, Песок и Авдеевки. Из артиллерии артиллерии обстрелян Донецкий аэропорт. Украинские силовики не позволили диверсантам повредить коммуникационный объект на подконтрольной Украине территории. С целью уничтожения огневых точек боевиков сила АТО выполнили 47 огневых задач. Попытка боевиков повредить один из коммуникационных объектов, который находятся на подконтрольной нам территории, оказалась бесполезной. Штурм диверсионно-разведательной группы противника отражен. Потерь среди украинских военных в этом бою нет. Всего за сутки в боях получили ранения 6 украинских военнослужащих. Сейчас все раненые находятся в больницах, где им оказывается всесторонняя помощь. На Приазовском направлении террористы совершают перегруппировку сил. Ко второму эшелону присоединилась сводная ротная тактическая группа, предположительно сформированная на базе одной из северокавказских мотострелковых бригад Российского Южного военного округа. В район Тельманова гранитная стягивает артиллерию и тяжелое пехотное вооружение. По данным информационного сопротивления прибыли две минометные батареи и профессиональные корректировщики огня. Численность банформирований под Углегорском достигла 500 активных боевиков. Они обстреливают позиции сил АТО на Дебальцевском плацдарме. В этом же районе работает мобильная артиллерийская группа. В станице Луганска в результате обстрела террористами погибла местная жительница. Еще одна женщина получила тяжелое ранение. Об этом сообщают в Луганской облгосадминистрации. За минувшие сутки боевики 35 раз обстреляли районы области под контрольной Украине. В городе Счастье опять поврежден газопровод, из-за чего несколько населенных пунктов отрезаны от газоснабжения. Ну а ночь в Донецке прошла напряженно. Во всех районах раздавались мощные залпы и взрывы. Сейчас в городе относительно спокойно. Из-за ночного артобстрела пострадало энергоснабжение северного и центрального водопроводных узлов. В центральное удалось запустить в 6 утра, северный по-прежнему обесточен. Без водоснабжения остаются Киевский, Ворошиловский районы города, Куйбышевский и Калининский. Без воды частично. Верхняя Кальмиевская фильтровая станция уже работает, благодаря чему наполняются резервуары всех городских водопроводных узлов, кроме северного. Стабильный режим водоснабжения планируют наладить к 3 часам дня. Бойцы силы антитеррористической операции усиливают оборону Мариуполя. Как сообщают в пресс-центре операции, минувшая ночь в районе города прошла спокойно. Боевики не обстреливали позиции сил АТО. Украинские бойцы установили дополнительный блокпост на автодороге между Лисичанском и Северодонецком. Практически на пустом месте установили заграждение, вырыли окопы и соорудили блиндажи. Затем сюда подвели и боевую технику. Обстрел машины миссии ОБСЕ под Марьинка, и Провокация боевиков. Они воспользовались тактическими распознавательными знаками сил антитеррористической операции. Об этом сообщил спикер инфоцентра СНБО Андрей Лысенко. Об использовании террористами маркировки сил АТО для совершения провокации Совбез предупреждал неоднократно, подчеркнул Андрей Лысенко. Также он выразил сожаление, что украинская сторона об инциденте узнала из отчета, а не непосредственно от представителя ОБСЕ, в связи с чем не смогла оперативно отреагировать на него. Мы неоднократно предупреждали, что террористы наносят на свою технику тактические маркировки сил АТО для совершения провокации. В данном случае речь идет именно о таком случае. В соответствии с распоряжениями командования АТО, движение украинских военных происходит только в колоннах с не менее чем двумя автомобилями. В отчете представителей миссии отмечено, что обстрел велся с одного автомобиля. Ну и с начала режима прекращения огня на Донбассе ежедневно гибли в среднем 13 человек. Всего с 6 сентября жертвами войны в Восточной Украине стали 957 человек. Об этом говорится в докладе ООН по ситуации в Украине. Общее число убитых из-за конфликта, начиная с середины апреля, превысило 4300 человек. В это число входят украинские военные, мирные жители, жертвы авиакатастрофы малазийского самолета и боевики. Вчера в день ракетных войск и артиллерии России гражданские активисты пришли к зданию российского генштаба с одиночными пикетами. Около 10 человек на расстоянии не менее 50 метров друг от друга стояли с антивоенными плакатами. Участники акции требовали прекратить войну на территории Украины. Пикет прошел спокойно, однако под присмотром полицейских. Активистов они не задерживали, зато проверили у них документы на предмет наличия российского гражданства. Ведь согласно законам Федерации участвовать в протестных Акциях могут только граждане России. Украинский Евромайдан это символ свободы и сознательной борьбы граждан против режима. Россиянам тоже стоит объединиться для защиты своих прав, считает организатор антивоенного движения и марша несогласных в России Ольга Курносова. По словам правозащитницы, украинцы смогли за год провести две полноценные избирательные кампании, полностью поменять власть. Это как раз то с чем сегодня, в чем сегодня нуждается Российская Федерация? Курносова уверена, Путин боится Майдана, поэтому к митингам в России повышенное внимание. Больше всего на свете он боится улицы, потому что он не понимает, как это происходит. Он все-таки вырос в недрах КГБ. И он понимает, как обманывать, как разводить, как покупать, как искать компромат, как шантажировать. Как, вот это все он понимает, а как э, обращаться с Майданом он не понимает. А то, чего ты не понимаешь, всегда, бои, всегда боятся. Поэтому, конечно, Путин боится Майдана. Украина вовремя рассчитывается по своим долговым обязательствам, заявила председатель Национального банка Украины Валерия Гонтарева на международном инвестиционном форуме в Киеве. Что касается реструктуризации долга, цитирую, у нас есть программа стендбай от МВФ и программа Всемирного банка. Украина платит вовремя по всем обязательствам, а в этом году помогла даже оплатить долг на Кнафтогаз по евробондам. Конец цитаты. Валерия Гонтарева уверена, что Украина получит больше международной помощи после проведения реформ. При этом нашей стране необходимо расширять сотрудничество с Международным валютным фондом. Сейчас в Украине работает одна программа фонда, однако, по мнению Валерии Гонтарева, этого недостаточно. Для поддержки украинских реформ необходимо иметь более расширенную программу. Напомню, что в Киеве до 25 ноября работает миссия МВФ. Ее представители обсуждают с руководством Украины экономические ситуацию в стране, политику государства по поддержке макроэкономической и финансовой стабильности, а также вопросы сотрудничества с фондом. Ну и официальный курс национальной валюты сегодня укрепился на чуть более чем 5 копеек, до 15 гривен 15 копеек за доллар. Укрепление национальной валюты продолжается седьмой день подряд. Сегодня он был провел очередной аукцион. На нем регулятор реализовал 5 миллионов долларов по средневзвешенному курсу 15 гривен 15 копеек за доллар. Ну и далее на БТБ украинские мировые индексы цены на энергоносители. Оставайтесь с нами. До встречи.